Она выглядит как будто бы игра в кальмара. Погреться, тепленько. Как будто бы я гуляю по зимнему лесу. Интерьер лучше, чем еда. Друзья, всем привет! Меня зовут Мария. И сегодня мы с вами побываем на острове Новая Голландия. Я расскажу вам все, что знаю про него. И посмотрим новогоднюю атмосферу Петербурга. Это место начало свое существование из-за того, что необходимо было строить каналы для судостроения. Построили Крюков канал и Адмиралтейский канал. Таким образом получился остров, который окружает два канала и река Мойка. Этот остров решили использовать под нужды судостроения. Здесь сушили и хранили древесину для кораблестроения. Так как Петр I, это российский император, основатель Санкт-Петербурга, он очень был увлечен Голландией, голландским строением кораблей, и он делал все на голландский манер. И верфи, которые были построены по голландскому, так сказать, образу и подобию, получили название Голландия. И когда этот остров стали использовать под хранение древесины, остров стал называться Новой Голландией. Вот эта чайка, я почитала, что это их символ. И как видите, здесь все уже украшено такими красивыми огоньками. Здесь есть каток. Вот какая красота. Так, мы с вами можем видеть карту острова. Вот это вот круглое здание, которое называется Бутылка, это бывшая тюрьма. Да, на этом острове существовала тюрьма. Она была круглой, поэтому ее прозвали Бутылкой. И эта тюрьма, есть такое выражение «не лезь в бутылку», оно как раз пошло оттуда, чтобы люди не попадали в эту круглую тюрьму. Сейчас на самом входе нас встречает каток. Он не очень большой здесь, и на него приличный спрос. Мы можем увидеть спереди очередь на этот каток. Ну и, собственно говоря, здесь мы кататься не будем, но можно посмотреть хотя бы цены на билеты. Вон кто-то уже лежит, отдыхает. Я надеюсь, с этим человеком все в порядке. Но ему, видимо, хорошо. Так, что там у нас? Ну-ка посмотрим. Это всякие пирожочки здесь можно купить. Пахнет вкусно. А я так понимаю, что это выдача заказа. Это надо ждать столько, чтобы получить. Я думала, это каток. Ладно, я не настолько голодная. Вот, ну, цены в районе 350-400 рублей, такие стандартные. Пойдем на каток посмотрим и на украшение катка. Так, нас встречает здание катка. Фигуристка на коньках. Прям крутится здесь. Здорово как. Пойдемте подойдем, посмотрим поближе. Она выглядит как будто бы игра в кальмара. Как-то очень загадочно. Да, такая девочка. На коньках. Нет, ну, фигура интересная. Вон там даже огонь жгут. Надо пойти посмотреть. Так, мы уже находимся в зоне катка. Что он совсем небольшой. Ну, я думаю, что здесь около 80 человек. Ну, вместимость, как мне кажется. Музыка, подсветка. Видно елку. Атмосферно. Для деток есть маленькие держалки. Ну, само покрытие, конечно, сейчас заснеженное, потому что у нас идет снегопад. Я бы не сказала, что прям супер удобно кататься по такому снегу на коньках. Но, тем не менее, люди катаются. Очень атмосферно.
Этот остров, он очень долго был оборудован исключительно под нужды флота, исключительно под нужды таких сооружений для хранения. И в начале 20 века здесь была радиостанция, которая держала связь с кораблями Балтийского флота. А после этого здание было в запущении, старые строения, никому не нужные. И вот только с начала 2000-х годов это здание начали реставрировать и сделали тут такое прекрасное пространство для людей, где можно погулять с семьей, с друзьями, устраивают разные выставки по сезону. Я еще читала, что так как это остров, это здание, оно было защищено от пожаров, и здесь сохранилось много культурных зданий. Но все-таки потом в 20 веке пожар затронул эти места. Здесь много что сгорело, и когда реставрировали, уже ненужные постройки сносили. Как вы видите, здания здесь выполнены из красного камня, и они не имеют отделки, не имеют штукатурки сверху. Потому что для зданий, которые были сооружены под хранение, это совершенно не нужно. Никакой штукатурки декоративной здесь не требуется. Здесь есть такие прекрасные грелки, которые топятся, чтобы греть ручки свои прям настоящими дровами. Прекрасно, сейчас все разгорится. Какая прелесть. Можно греть ручки. Прям как на шашлычке. Представляете, давно такого не видела, чтобы прям через 5 минут разгорится. Какая прелесть. Написано горячая поверхность. Можно греешь ручки, тепло. Пахнет костерком настоящим. Вкусно, вкуснятина. Настоящим костром. Пахнет зимой. Это вообще как какая-то сказка невероятная. Все в цветах, красных, желтых. Но запах вообще волшебный, как будто бы ты находишься на природе, а не совсем в центре города. Мы же с вами находимся в центре города. Вы можете себе представить? Как вы можете видеть, здесь очередь уже не такая большая. У входа прям совсем огромная очередь стоит, ее видно издалека. Но если вы пройдете немножко вперед, то вот, пожалуйста, глинтвейн, горячий напиток, согревающий, ну и выдача заказов. Вот, дай крышку оденем, тут красиво так все. Пахнет корицей, вон пряности лежат. Закрываем. Только розовый очень горячий. 2 красных, 1 розовый. Вот это большие крышки, вот маленькие рядом. Вот так вот выглядит напиток. Самое время попробовать напиток. О, крепковат. Крепковат. О, хорошо. Стоять, погреться. Тепленько. Провоняем костром. Он разгорается. Ой, мне нравится в этом дыме стоять. Страшное дело. Хорошо. Идем к елочке смотреть. Здесь обычно летом сад, красивая лаванда растет. Как видите, сейчас все намело снегом. И вот тут написано травяной сад. Можно гулять по дорожке, нюхать цветы, фотографировать. Но сейчас все находится в покое, в зимнем сне. И только красавица елочка нас радует. Кафе, где можно посидеть. Тоже с зонами огня. И горячительные напитки на улице. Всякими баранками, сушками. Как вы видите, современная архитектура помнит о месте, которое принадлежало ранее кораблестроению. И здесь мы можем видеть такую картину, как строящийся корабль. Рядом стоят как будто бы
строительные леса, но на самом деле все это детская игровая зона. Очень атмосферно, для того, чтобы люди не забывали историю этого места. Смотрите, какие симпатичные фонарики здесь горят. Прямо глаз не оторвать, замечательно. Вот она, елочка красавица. Украшена не минималистично, но ярко. Красные шары, снег. Что ж, елка здесь очень красивая. Она ярко подсвечена. Очень ярко. Посмотрите, какие большие шары. Как будто бы я гуляю по зимнему лесу. Очень красивые фотографии можно сделать. Смотрите. Прям такие лапти у нее. Большие. Елка такая высокая-высокая. Как, знаете, в детстве. Как будто попал в волшебный лес. Невероятная красота. Она натуральная елка. Эта елка стоит здесь. Она растет тут. Ее никто не ставил. Они просто нарядили имеющуюся елку. Это очень здорово. Ей много лет уже, наверное, лет 60, раз она такая большая, пушистая. У нас с вами появилась возможность подойти ближе к зданиям. И, как видите, они выполнены из красного кирпича. Как я и говорила, отсутствует штукатурка на поверхности. Такие окна полукруглые. Если вас интересуют локации для фотографий, то их здесь полно. Даже, например, вот такое место, которое не заполнено столиками, но здесь остались новогодние гирлянды. Здесь можно сделать очень симпатичные снимки для себя и в полный рост, и по пояс. Так что берите фотокамеры и делайте классные новогодние фоточки. Погода замечательная. Почти прекратился снег. Весь день был снег. Вид открывается шикарный. Здесь на центр города. Прекрасные здания исторические. Очень-очень красиво. Вот все идут к елочке. Как мы вовремя там с вами походили, да? Ну, я предлагаю пойти обойти и посмотреть вторую часть Голландии. Вот она, вторая часть начинается. Здесь летом обычно вода, пруд. Сейчас уже все замерзло. Я так понимаю, что прохода к воде нет, потому что никого не находится по центру. И там вот такая экспозиция из новогодних шаров находится. Очень симпатичная. И вот так вот можно обойти вокруг от той детской площадки, которую мы рассматривали. Сделать небольшой круг. Здесь, вот здесь уже в другом месте горит огонечек, самый настоящий. Даже пар идет изо рта, потому что очень тепло. Отлично гуляем, спасибо. Хорошо. Вот так вот мы греем ручки наши, прям тепло-тепло. Ого, какой кайф. Хорошо. Как приятно погреть ручки было. Вот здесь находится именно уже детская зона. Украшения, луна, солнце. Никто не будет. Сейчас мы сделаем круг и пойдем кушать, наверное, в кафе. Пока не выбрали какое, потому что везде просто забито. Я, правда, не вижу здесь круглого здания, которое было тюрьмой. Вообще не понимаю, где оно стоит, откровенно говоря. Ну ладно. Вот здесь есть зоны, где покататься можно. Родителям посидеть. Красиво с подсветкой. И вид как раз открывается вот на шарике. Небольшие деревянные постройки. Все было из дерева. Потом уже начали строить из камня, когда поняли, что это место необходимое. Вот такие небольшие деревянные мосты, они нам напоминают о том, что раньше здесь ничего особо не было, кроме сараев деревянных. Вот, наверное, так скользко, что можно скатываться. Есть игровое поле. И вы, как в фильме «Алиса в стране чудес», можете поиграть. Завораживает.
Здесь небольшой сад тоже. Летом в этих деревьях приятно прятаться от жары. Зимой красиво ходить как по снежному саду. Очень симпатично. Уголок природы, костра на Новой Голландии. И, кстати, людей здесь относительно немного по сравнению с Дворцовой площадью, потому что сюда достаточно неудобно добираться, рядом нет метро. Сюда можно доехать только на автобусе. Как я полагаю, что вот это чудесное строение когда-то было с окошками, либо это был вход внутрь. Вот оно все заложено. Ну как красиво. Вот сейчас просто подсветочка снизу идет. И ты как будто бы в том времени. Ты представляешь, как рушатся кирпичи, открывается вход. Там сушится древесина, какой-то охранник в лохмотьях есть. Ну, я так понимаю, что если получится, мы посидим вон там вот. А если сейчас не получится туда зайти, меня просто очень смущает очередь. Я не понимаю, это либо люди греются, либо эту очередь ждут на вход. Я такого, конечно, не люблю. Итак, мы сели в кафе. Оно выглядит очень классно. Такая зелень вокруг, интерьер в приятных цветах, высокие потолки. Очень ярко. Итак, мы заказали восточные пельмени с куриным бульоном, фаршированный баранины лук, не баранина с луком, а лук фаршированный бараниной. Я заказала себе кебаб с томатами, потому что мясо с овощами – это то, что я точно буду кушать. И получается все. В общем, место очень приятное, даже есть подставка под сумку. Супер вежливые официанты помогают все время. И можно сделать классные фотки сейчас. Там все в окошке фотографируют. Здесь такой стол, он металлический. Вот такие вот классные деревянные подставки, салфетки и подставки под сумки, если это очень о многом говорит. Это пихта, елка стоит здесь. Вот какая здесь елка, модная, с банками, с украшениями, очень красивыми сосулечками. Вот. Мне такое прям нравится очень. Потом еще принесли пряные пельмешки с соусом сметанным и какая-то здесь посыпка для него. И вот это фаршированный лук бараниной. Получается такие баранины шарики. Но для меня они, честно говоря, сильновато зажаренные. Я люблю куда менее зажаренные. Овощи. Ну, такое классическое меню для детей. Ну, я скажу, не супер. Не то, что меня удивило, но нормально. Так, пробуем пельмешки. Я вторую съем. Да ешь, конечно. Тесто там больше, чем мясо. Не, ну оно тоже пряное. Ну, не вкусно. Я люблю, когда мясо побольше в пельменях. Ну вот пельмени вкуснее, чем мой кебаб, 200% вкуснее. Они такие соленые, тепленькие. Ну, в общем, для меня все соленое, для человека нет. Поэтому, как бы, если вы едите прям мало-мало соли, то для вас, скорее всего, будет пересолено так же, как для меня. Мне понравилась баранина, что она прямая в кебабе. Прям очень понравилось, что она прямая. Ну вот это вот лук фаршированный бараниной. Too much salty. Too much salty. Короче, честно говоря, я думала, будет круче. Ну так. Интерьер лучше, чем еда. Мы прощаемся с Новой Голландией.
Мы благодарны за хорошо проведенное время. Ресторан, в котором мы кушали, называется Тель-Авив. И, откровенно говоря, обслуживание намного лучше, чем еда. Очень вежливые, клиентоориентированные официанты, администратор шикарный. Еда для меня оказалась пересоленной. Вот, ну, прилично пересоленной. И не сказать, чтобы прям вау удивили. Да, еда, вкус, ну, так нормально, но 3400 за 3 блюда с пересоленной едой не очень, честно, не очень. А так, Новая Голландия — интересное место, куда можно приехать, хорошо провести время, получить новогоднюю сказку. Будем смотреть другие локации новогоднего Петербурга. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Хороших вам впечатлений от просмотренного видео.